Ну, трудно что-то сказать такое, как очередной раз испытываем проблемы после хорошей игры против поражения два дня назад. Имеем проблемы с какой-то собранностью, мотивацией и, и это сказывается на поле. Если мы даем почувствовать Львову до первой, первой четверти подобрать у нашего счета 10 подборов, до перерыва 14, не забирают больше, чем у нашего. Они, конечно, имеют 2-3 раза больше бросков, чем мы. И, конечно, это сказывается на игру в защите какие-то фалы. И, скажем так, если мы не можем подобрать, хорошо отбиваемся в защиту, не можем подобрать мяч. Соперники имеют второй, третий, четвертый шанс, конечно, они этим используются. На словах мы, конечно, все были готовы. Мы все делаем. У нас эти так называемые слова давай, давай, let's go, guys. Но на поле выходим совсем другие люди, приходим совсем другие игроки. Некоторые вообще только думают о своей статистике, как так называемый Hunter Points, как это. Охотники за, сходить. охотники. за очками. Но будем делать, наверное, выводы. Сейчас такие. Дальше уже некуда идти. Сейчас мы дали самое, самое плохое то, что мы дали почувствовать другим командам, что для нас можно играть. В любом случае, это, конечно, для оправдания скажу, что все команды, которые играют в Еврокубках или как где-то будут, как я говорил, Пензан будет испытывать проблемы в домашних чемпионатах. Галтасрай проиграл, Южный час проиграли, потому что у других команд есть время готовиться только на одну игру, скажем так, как на решающую, решающую игру. Если ты по каким-то причинам, ты не мужчина, ты не готов, дели только на словах, то сразу проблемы. В любом случае, я выбирал, ты отбирал игроков, это полная ответственность на меня. Мне казалось, что мы можем, что мы мужчины, мы хотим доказывать, показывать, лучший баскетбол поднять на другой уровень. Очевидно, я ошибся. В некоторых игроков. Тренер, ваши подобные слова говорят о том, что стоит ждать кадровых перестановок? Я сейчас не хочу ничего на ничего не говорить, тем более ничего делать. Но, во-первых, я говорю, те, которые одели майку будивельника, они должны быть, ну, по-моему, вообще... Быть горды этим, что они представляют клуб, что они представляют э, клуб не только здесь, э, на международной арене, где можно себя хорошо показать, потом поднять типы свой контракт и получить. Э, э, и украинской лиге надо играть, как в первые дней говорим, что эта лига очень опасная, очень хитрая, очень, по-моему, хорошая. Да и ничего сейчас не буду делать и говорить на эмоциях. Сейчас надо успокоиться. Ну посмотрите статистику сами. У нас есть игроки, которые жопу рвут в Европе, а украинская лига выглядит просто клоуном. Спасибо.